Привет, это Лена Бик. Сегодня разберем самую распространенную проблему с натуральными некрашенными волосами. Почему же локоны разваливаются и как быть в таких ситуациях? Что делать, что предлагать клиентам, чтобы быть уверенными в стойкости укладки? Смотрите обязательно до конца, внимательно, будем разбираться по ходу всего видео. Для начала, в любом случае, я наношу термозащиту на волосы. Мне нравится эта термозащита, крем от Tigi, потому что он, мало того, что защищает волосы, он еще сглаживает концы. То есть, если, например, у девушки кончики секущиеся или очень сухие, как солома, например, у блондиночек, этот крем хорошо уплотняет волос и склеивает на время. Таким образом, волоски выглядят более ухоженно. Буду накручивать по рядам, ряд примерно высотой 2 см. Затем делю на более мелкие прядки. Обязательно расчесываю каждую прядь перед накруткой. Использую жидкий лак для того, чтобы волос был более упругим, и стойким, чтобы завиток был стойким, пока остывает. Затем беру плойку 32 мм. Здесь не смотрите, у меня нос отвалился. И, кстати, недавно я выпустила новое видео про плойку 32 мм от Babyliss. Теперь она моя самая лучшая, мой самый главный помощник, а это уже спокойно отправилась отдыхать на пенсию. Это плойка Biyuni, и я вам не советую ее, честно говоря, покупать, потому что как только я ее один раз уронила, у меня сразу отвалился нос. Я за Babyliss. Окей, давайте не отвлекаться, переходим обратно к прическе. Следующая прядка. Расчесала. Ставлю плойку под прядку и накручиваю жгутом. Плотно закрываю щипчик и хорошо прогреваю эту прядь. Плойка у меня на 220 градусов, так как это Biyuni. Но скажу вам честно, температура там как 180-200 на Babyliss. Так что ничего страшного. Иногда бывает, что температура цифровая не соответствует той, которую реально дает плойка. Следующую прядь, посмотрите, я уже ставлю плойку сверху, у меня меняется направление. Прогреваю, хорошо прокручиваю, сразу спускаю на ладонь и закалываю. Закалываю я для того, чтобы прядка прогревалась уже в процессе. Пока я накручиваю остальные пряди, эта прядь запомнит свое положение и завиток будет упругий. Смотрите, снова меняю направление, плойка под прядью, хорошо прогреваю, щипчик в это время помогает разглаживать все кончики, особенно если стрижка какая-нибудь каскадная, например. И то же самое я сделала со всей головой, посмотрите, на боках от лица и сзади все назад, в разные стороны. Вот как это выглядит сзади, полностью вся голова накрученная. Ну что, мои дорогие, теперь самое интересное, как же нам красиво раскрыть эти локоны. Благодаря тому, что мы закалывали, посмотрите, какие упругие завитки получились. Для разбора я буду использовать сухой лак от Schwarzkopf, голубенький, я думаю, все его знаете, он очень популярный. Смотрите, распускаю прядку. И буквально 2 защипа вытаскиваю 2 текстурки и фиксирую лаком. Благодаря этому локоны получаются такие пышные. Я бы даже сказала, что это больше волны, но они так лежат все в разные стороны, что очень хочется назвать их локонами. Следующая прядка точно так же. Смотрите, вытягиваю буквально 2 текстурки и фиксирую издалека. Обратите внимание на расстояние, с которого я распыляю лак, потому что это очень важно, держать дистанцию. Некоторые слишком близко подносят лак и аж вплоть до капель остается на локоне. Они получаются очень грязные. Следите за расстоянием примерно 30 сантиметров, тогда локоны будут чистенькие.
продолжаю, вытягиваю. Благодаря тому, что мы закрутили все в разные стороны, у нас получается такой большой объем. Укладка как у льва. Многим девушкам это нравится, и многие приходят и просят именно такое, чтобы можно было зарыться в волосах. Я думаю, вы уже поняли, по такой технологии я раскрываю всю голову, все волосы, и посмотрите, что у нас в итоге. Обязательно напишите в комментариях, хотели бы вы себе такую укладку, мне очень интересно. Вот я лично, я бы хотела, мне очень нравится такой объем, я бы хотела зарыться в своих волосах. С этой укладкой Альбина проходила 2 дня, поэтому ставьте лайк, обязательно подписывайтесь на канал, потому что благодаря этому у меня появляется энергия записывать для вас следующие более подробные видеоуроки.